В этом видеоуроке мы покажем тебе, как сделать хвост с элементом французской косы – романтический вариант самой распространенной прически. На затылке раздели волосы на две части. Ту, что повыше, закрепи с помощью заколки, а ту, что пониже, собери в низкий хвост. Убери заколку и расчеши волосы. Раздели их пробором на две неравные части. Ту, что меньше, убери назад и соедини с хвостом. Из оставшихся волос начни плести французскую косу по направлению от лба к затылку. Коса должна быть тугой. Когда закончишь, зафиксируй кончик с помощью резинки. Оберни косичку вокруг основания хвостика и закрепи с помощью заколок. Немного ослабь косичку пальцами, чтобы форма выглядела более естественно. Зафиксируй спреем. Готово! Ты сделала романтический вариант традиционной прически –